Отель «Аквамарин Family Club» в Гаграх – это находка для семейных поездок. До моря всего 2 минуты пешком, а возвращаться приятно в чистый, светлый номер с кондиционером и уютной террасой. Каждый день вас ждет уборка, вкусный завтрак и приветливый персонал. Территория небольшая, но очень ухоженная, есть открытый теплый бассейн, можно плавать даже вечером. Для детей – простор, для взрослых – расслабляющий отдых и кафе прямо на месте. Здесь хочется фотографироваться, отдыхать и возвращаться снова. Подробнее по ссылке в описании.